Здравствуйте, уважаемые подписчики. Вот. Это видео для тех, кто за меня беспокоится и пишет мне, что у меня кашель сухой, как бы сердечный. Он вообще был сердечный. Что вот надо лечиться, надо вот это все делать. Как бы вот эти два видео, которые я сегодня дал, можете пересмотреть их, там ни единого кашля нету. Дело в том, я узнал, в чем причина. Дело в том, что это был не кашель, это были энергоатаки. Я зашел на мамин сайт, я взял себе фотографии от энергоатак, от недоброжелателей, от снятия негатива. И почему-то кашель исчез. Теперь я прекрасно понимаю, что для такого человека, как я, надо эти фото менять не раз в полгода, а каждые 4 месяца. Но, как вы видите, кашля нету. Я ни единственного раза не кашлянул, но его и нету. Вот, поэтому даже проверено на себе, фото работают. Вот. Кто бы там что ни говорил. Поэтому это был не сердечный кашель, это были энергоатаки. Но очень много людей и на мою маму были злы, что вот она типа там с людей деньги рубит. И на меня очень много сейчас зла идет, даже с той стороны, со стороны вот этой вот гражданочки зла идет. Они 100% там работают против меня, но... Извините, у них ничего не получится, потому что фото работают, и они ничего не смогут сделать. Спасибо за внимание.